Здравствуйте! Вас приветствует арт-кафе «Господин Ветер», и с вами я, Алексей Витаков. А в гостях у нас замечательные, молодые, пишущие люди, поэты, я надеюсь, и не только уже поэты, да? Людмила Клочко и Роман Епишин. Здравствуйте, ребят. Здравствуйте. Здравствуйте. Вот. Я знаю, что Люда приехала из Белоруссии, Рома приехал из Челябинска. В общем, у нас география у арт-кафе такая очень широкая. Внушительная. Да, да. У нас люди были из Владивостока, из Арабских Эмиратов, так что все у нас нормально. Итак, у нас есть традиция. Мы начинаем все наши встречи с художественных произведений. Вам слово. Роман. Ну, я, Да. может быть, уступлю даме тогда. Я, кстати говоря, так и был. Ну, раз вы все-таки представили и правильно сделали, вы начали с Людмилы. Ну хорошо, мне вступать некому, я сама начну. Лучше начать беседу издалека. Долго душа попутного ветра ждет. Может, моя рубаха мне велика? Может быть, сапожок мой кому-то жмет? Реки текут из прошлого в никуда. Люди за память держатся, черт бы с ней. Жизнь будто в воду канула, и вода стала еще прозрачнее и вкусней. Видится столько ясного впереди, и безутешно верится миражу. Было однажды сказано: не суди. Будет однажды понято: не сужу. Много о жизни думала, не о той. И ни на что бы мысли не навели. Помню, кораблик видела, золотой, на бок упавший замертво, на мели. Я прочитаю, наверное, краеугольное произведение в моем творчестве. Ну, произведение громко сказано. Стихотворение. «Тополиный пульс». Тополиный пульс учащается с каждой весной. Все ближе и звонче, мерцает и рвется. Тополя, возвращаясь с работы домой, запинаются о свои кольца. Переводят дыхание ровно на час от усталости птичьей в извилистых кронах тополя засыпают у авиакасс, а проснутся в плацкартных вагонах. Я стою неподвижно, все реже, смотрю им вослед. Мои корни пропитаны талым бензином. От мелькания листьев ослеп. Жду, когда заметут бирюзовые зимы. Людмила Клочко и Роман Епишин в арт-кафе «Господин Ветер». Ребят, у вас вот совершенно разная стилистика. Я вас не случайно вместе сегодня вот так вот будем говорить, свел, да? Вот здесь у нас в арт-кафе совершенно разная силоботаническая стилистика. Роман такая челябинская. Прямо чувствуется вой уральских ветров там. Вой уральских тополей. Да, и вот такая вот совершенно натянутая гражданская струна и такая вот легкая, воздушная философичность Людмилы, потому что она из Белоруссии, а там уже вообще все очень хорошо, правда, в Белоруссии. Как вообще, кстати, как живется-то в Белоруссии? Все хорошо. Пишущим людям. Пишущим людям везде живется, я думаю, одинаково. Они же не на страну свою смотрят, они вглубь себя заглядывают. Ну, это понятно, что свобода — это вообще понятие интимное и внутреннее. Нет, я имею в виду, что проводятся какие-то творческие семинары, конференции, форумы для молодых авторов. Да, Алексей, проводится, но лично мне уже интереснее посмотреть шире и не только в пределах своей страны. Тебе вообще нравится в Россию ездить? Мне не только нравится в Россию ездить, мне везде нравится ездить. Ну, в Россию хотя бы потому, что я пишу по-русски. Роман, а у вас как с этим делом обстоит дело? По-разному. То есть тавтологично? Ну, ладно, ничего страшного. Ничего, да. У нас по-разному обстоят дела. У нас, в принципе, есть рядом Каменск-Уральский, в котором проводится совещание молодых писателей раз в 2 года. У нас относительно недалеко Сибирь, где тоже проводится в Барнауле совещание молодых писателей.
Если брать именно Челябинск, то у нас раньше было больше, конечно, конкурсов, каких-то фестивалей. Сейчас вот остались стилисты добра, которые мы проводим отборочный этап «Сиянного слова». И, ну, какие-то не включающие в себя семинары, конкурсы, я бы так сказал. То есть просто люди отправляют произведения и получают какие-то места или не получают ничего. Вот. Мгм. Семинаров, конечно, стало меньше у нас. Мгм. Ладно, я потом у вас спрошу, какое впечатление у вас от форума «Сиянное слово». Сейчас вот такой вопрос. Вот если бы вам сказали, там предложили, допустим, кем ты хотел бы стать, вот если бы ты, представь себе, что вот ты не родился человеком, да, вот у тебя есть выбор, стать каким-то животным, птичкой, там, вот кем бы стал Роман, вот захотел? Это какой-то сложный вопрос, не знаю. Я бы, наверное, кошечкой стал. Мне кошечки нравятся, что они там. Кошечки. Домашние. Да, даже не котов, да? Ну, Не, с ну котами семейство же кошачьих, все правильно. чаще просто жестче поступают в плане потомства. А с кошками как-то их в основном не трогают, они себе живут всю жизнь. Ага. Зюда, у тебя? Ой, ну, я как-то к птицам больше склонна. Я была бы птицей. Ага. С И таким- наверняка у тебя есть стихотворение на птичью тему. Какой птицей? Какой птицей? Да. Вот такой небольшой, с таким очень задорным хвостиком и хохолком. И чтобы быстро-быстро так крылышками, да? Да, Чтобы никто не ел, главное. вот увидела, куда хочу, туда и полетела. Ага. Все понятно. Ну так что, есть стихотворение на тему неба, воздуха, ветра? Да, я сейчас одно вспомнила, прочту. Как сову меня одень в перья, как змею меня одень в кожу. Только скрипну в тишине дверью и сбегу носить свою ношу. А когда я насмотрюсь в небо, и когда я захлебнусь бездной, подмани меня ржаным хлебом. Говори со мной всегда честно. Не показывай луны полной, не заглядывай в глаза в полночь, не разглаживай волос волны. Мне рука твоя всегда в помощь. Все, что будешь мне шептать, знаю. Обо всем тебе скажу молча. Если вцепится тоска злая, ты прощай мне этот взгляд волчий. Не страшись и не ругай ведьм, и напрасно не целуй плечи. Мне одна судьба — гонять ветер, а платить тебе в ответ нечем. Роман. У меня про животных нет Про стихотворений. Про кошечек тем более. Но, У меня просто дома живет кошечка, вот я на нее смотрю, писать про нее. Ну, нет, да, давайте я это не, совершенно не обязательно. Про да. собак прочитаю тогда, у меня есть. Ну, там как бы тоже у них такая эпизодическая роль. А стихотворение вообще с эпиграфом как раз про перерождение, как бы так переродиться, чтобы заново не спиться. Вот. Называется «Дядя». По двору гуляет дядя, непрерывный, в смысле пьянки. Непрерывные останки с багровеющим лицом, а ему навстречу мысли в обрамлении прохожих, мысли, что нажрался рожа, мысли, что дурак нажрался, мысли, цой, живцой, живцой. По двору бегут собаки в выступлении глубоком, кто вперед бежит, кто боком, как сплошной собачий импульс наступает на себя, и собачье созерцание вытесняет жажду. Алка, миг, жалко, жалко, жалко. Как же можно, не любя, и струится им навстречу обязательная баба, и не прям-таки что баба, а конкретный индивид, потому что индивиды, как сказал вчера мне космос, вру, конечно же, не космос, я все сам придумал, просто из окна убогий вид. А вот такое я бы, про а я собачек. бы вот хотел, знаешь, знаете, кем стать? Я бы стал вообще, Скажите. я бы стал посохом. Посох мой, земная ось,
красным деревом зацвел. Ночью в дом незваный гость, двойником моим вошел. Я сказал бродяге: брось, у судьбы расклад не тот, посох твой земная ось красным древом зацветет. Далеко-далеко путь лежит от моего сигаретного дымка. Нелегко, нелегко быль подернулась травой, ни костра, ни уголька, ни шального ветерка. Но ответил мне мой гость сквозь едва заметный смех: посох мой, земная ось, будет посохом вовек. Если выпущу его, преломлю домашний хлеб, то тогда вокруг чего плоть свою вращать в земле? Далеко-далеко путь лежит от моего сигаретного дымка. Нелегко, нелегко быль подернулась травой, ни костра, ни уголька, ни шального ветерка. Посох мой, земная ось, был ли ты когда-нибудь поутру незваный гость? Снова вышел в дальний путь, я во след ему глядел, древо красное рубя, а он шел как по воде, как пушинку нес себя. Далеко-далеко путь лежит от моего сигаретного дымка. Нелегко, нелегко быль подернулась травой, ни костра, ни уголька, ни шального ветерка. Ладно. Роман Епишин и Людмила Клочкова у нас сегодня в арт-кафе «Господин Ветер». Люда, вот мне кажется, я не очень буду сейчас далек от истины, если скажу, что, наверное, когда-то давно, когда ты была еще совсем маленькой девочкой, ты мечтала стать актрисой. Не так уж и давно. Ну да, естественно, не так уж и давно. Да, это правда. Правда, да? Ну, я много кем мечтала стать. И на полном серьезе даже в какой-то период не такого уж и раннего детства думала поступать в театральный, но как-то потом передумала. Женщинам это свойственно. Ну, вот Почему ты передумала? влюбилась. Наоборот, не влюбилась. Ну вот представь себе, ты поступила, закончила, пришла работать там, ну, куда-то в труппу, служить. Вот какую бы роль ты хотела сыграть? Вот кого бы ты хотела я, наверное, сыграть? из-за этого и не пошла в театральный. Что я так на полном серьезе себе думала, вот закончу, приду, дадут мне какую-нибудь роль, и потом играю ее полжизни, эту роль. А у меня наоборот, у меня какое-то вот постоянное желание каких-то непрерывных изменений. И поэтому я вот не могу сказать, что я бы хотела вот взять какую-то роль и ее играть. Вот я с собой хотела бы быть, да, это правда. А быть кем-то,
мне это показалось чем-то очень тяжелым. Не потому, что не могу, а потому что против себя, как будто. Ну, в общем, театр ушел из твоей жизни. Театр не ушел из моей жизни. Но ты Ну, собираешься, мы как-то- допустим, написать пьесу в стихах? Да? Ну, У меня, когда-нибудь. кстати, совершенно недавно в Минске была подобная премьера. У меня не пьеса была в стихах, но это было такое определенное собрание поэзии моей, монологов, каким-то образом соединяющих стихи, размышлений. В общем-то, все это было подкреплено еще пластическими номерами. Поэтому нет, театр не ушел из моей жизни, но при этом я там не играю никого. Ну да, я, конечно, выступаю в роли лирической героини, но я ее полностью с собой Эх, отождествляю. а я думал, там кричали, там автора на сцену. Да, Автор был на да, сцене. автор уже был на сцене, да. Поэтому, ну, в общем-то, да, вы как в воду смотрите, так оно и происходит. Это одна из таких моих мыслей на будущее. А ну, а в итоге-то что получилось? В итоге спектакль получился. Нет, я имею в виду, вот ты не пошла в театральный институт, а куда-то ты все равно же пошла. Да, я выучилась на редактора. А, В общем-то, пошла в книжное дело. мгм, мгм. Ну, вот Я так. подумала, что литература как-то мне будет ближе, и вообще это... В общем, ты попала в наше племя, довольно, и это, да, и интеллигентно. да. И это вообще радует, надо сказать. Несомненно. Ром, а ты? Я тоже ходил в школе в театральную студию. Мы там ставили муху-цокотуху, я потом подумал, что это тоже все не для меня. Вот, хотелось чего-то серьезного. Чем же муха-цикадуха ты не угодила? Ну, Ну, как-то смотря кем быть, мухица В 5 классе, а мы там как-то по ролям мы просто читали, и я подумал, ну что же, я всю жизнь этим буду заниматься. И пошел на экономический, Ага. потом как-то вот в элитинститут, и вот теперь в элитинституте. Ага. Не знаю, что из этого будет. Но, Находим что-нибудь. но вот Литинститут такое дело-то, так сказать, это ведь тоже и мой альма-матер, да? То Ну есть, да. но дело такое опасное на самом деле. А чем оно опасно-то? Все А говорят, ведь опасно, далеко не все сохраняются. То есть вот нас, мы сейчас вот подходим плавно к разговору о форуме. Мгм. Вот, и он вообще форум задумывался, форум имени Гумилева, если я на слово, задумывался для студентов не профильных вузов. То есть там не должны были учиться филологи. Литинститут, философия. На форуме не должны были участвовать ни филологи, ни Литинститут. Вот. Это я к чему? К тому, что вот что я наблюдал обычно в Литинституте. Да? На первом курсе человек приходит, он может быть сырой с точки зрения формы, но он самобытен. А вот уже ближе туда все как-то начинают из одних из тех же произрастать, из одних из тех же штампов. И это, кстати говоря, видно было, когда мы открыли, наконец, створки, и на форум стали приезжать и литинститутовцы, и филологи, и мы увидели это собственными глазами. Вот. Вот. Штампов вы имеете в виду штампов их мастеров? И мастеров, То есть и именно свои мастеров? штампы, которые возникают вот непосредственно в процессе уже авторские. общения, да, и авторские. Мне кажется, не только мастеров. Вот я тоже думала, у меня была такая мысль поступать, может быть, в Литинститут на заочное, да, все-таки, ну, наверняка что-то вынесла бы оттуда и не изобрела бы там через 10 лет какие-то велосипеды, которые мне бы сейчас изобрела. Ну вот даже на том же форуме лично я сразу узнаю Литинститут, не знаю почему. Хотя не мастеров, я их там не знаю. Они как будто бы что-то себе не позволяют. Вот у меня такое чувство. То есть им что-то напрочь запретили, все, нельзя. То есть такая некая зомбированность, да? Ну, Не везде знаю. любой мастер что-то запрещает, что-то поощряет. Это у любого, вот, у кого бы ни занимался человек вот, литературным творчеством, поэзией в частности. Любой автор будет что-то запрещать, что-то говорить. Вот это хорошо, вот ты можешь делать так. Я вообще вышел-то из школы Нины Александровны Ягодинцевой. Вот, и Литинститут на меня, ну, пока я не могу сказать, что он на меня как-то повлиял, потому что у нас достаточно такой Ну, у вас мощная база, да. архаичный автор. Вот, Геннадий Николаевич Красников, он у нас ведет. Ну, он не против модерна, авангарда, но он вот так вот немножко все-таки... Ну, такой академический, да? Да, такой больше. да. Ну, Ну, хорошо. как консервативный, он скажем. за чистоту вот рифмы.
Я не против чистоты рифмы, да, но мне не нравится напрочь вот глагольная рифма, я ее не воспринимаю. Вот он там не воспринимает какую-то усеченную абсолютно, а я вот ей активно пользуюсь, и он мне каждый раз вот говорит, что вот тут у тебя, Рома, вот тут усеченная, ну это же не рифма, ты же понимаешь, что вот. Так Ну, вот это я тоже, говорю, ну, это вопрос, вообще вопрос Да. спорный по это вопрос развитию. вкусов. По поводу развития Скорее. рифмы мы обязательно, это же наша не последняя встреча, я надеюсь, правда, да? Вот, просто сейчас уже время у нас поджимает, и я хотел бы, чтобы все-таки мы завершили нашу встречу стихами. Стихами. Ну вот Люда правильно сказала, там что-то заговорила о любви. Вот. Думаю, что вот на эту тему было бы очень хорошо. О любви, да. Да. А что, интересно, о любви говорила? О ней все сказано. Хорошо, я прочту о любви. Мне кажется, что яблони весною не помнится, как падали плоды. Она цветет упорной белизною и требует то света, то воды, чтоб пить и жизнью упиваться, и в 100-й раз не знать, что все пройдет. Мне хочется смотреть и любоваться, как яблоня без памяти цветет. Я не могу не подражать природе, когда она прекрасна без прикрас. И как в последний раз весна приходит, и я тебя люблю, как в первый раз. Тут, конечно, надо было с меня начать, чтобы закончить потом на оптимистичной ноте. А у тебя будет трагическое, У да? меня нет положительных стихов про любовь. Давай, Были когда-то. давай, я их давай отмел. какие есть. Ладно. Это все равно про любовь. Ну, само собой, половина стихов. Вот Мальчишки же в детстве, когда дразнятся, на самом деле ухаживают. Само собой. Да, поэтому Не вот- только в детстве. У нас вот наш челябинский поэт такой из Виталий Олегович Кальпиди, он вообще говорит, что писать можно вот про любовь и про смерть. Ну ладно, я прочитаю стихотворение, называется «Совы». «Кричи, но не горчи, разбуженные совы взирают на тебя с продавленных ветвей. Одна из всех причин в тебе так мало крови, что валятся слова, как прах из тополей. Замену не найти застеленному миру, который крепко спит в неспящих нас с тобой. Вползает нервный тик в звенящую квартиру, когда шаги за дверь, рассыпанная соль. Осталось отгадать, куда уходит запах. С пропитанных твоей любовью простыней смещается вода из шаткой кружки на пол. И тянется январь, как цепь следов за ней. Людмила Клочко и Роман Епишин в арт-кафе «Господин Ветер». Спасибо вам, ребята, огромное. Я надеюсь, что наша встреча была не последней. Вам понравилось? Будем наша? надеяться. Да. Да. Спасибо. Да. Ну и замечательно. Ждем вас, ждем, всегда будем рады видеть. Спасибо и вам, дорогие друзья. Что ж, смотрите арт-кафе «Господин Ветер». До новых встреч, до свидания.